Этот вальс весь из тонкого сердца белым облаком плыл над рекой. До сих пор не устанет кружиться прошлой юности бал выпускной. Самый близкий, родной и далекий до рассвета ликующий вальс. И записок короткие строки, и сияние восторженных глаз. Звезд мерцание свет осторожный, лунный блеск, отходящий ко сну, репродуктора голос тревожный и расцвет, объявивший войну. Город полнится вестью нежданной. Всюду слышится ропот людской, а разлука, как гость безымянный, на пороге пред каждой семьей. Привокзальная площадь, прощание, на платформах военные в ряд. В гуле тонут слова: до свидания, буду ждать, возвращайся, солдат. Нет, постой, погоди хоть немножко. Безутешные от горя глаза, губы шепчут: прощай, моя Лёшка. По щеке покатилась слеза. Ах, Наташенька, что ты, родная? Слез не надо, а ну улыбнись. Я вернусь, я тебе обещаю. Только ты меня слышишь? Дождись. По вагонам! Как эхо раскаты над толпой словно вихрь пронеслись. Так на фронт уезжали солдаты. Так военные дни начались. Thank you.